Вообще без глаза. Я совместитель член гражданского отделения полиции. Ященко Тарас Иванович. На данный момент существует договор у нас. В понедельник приезжает сюда начальник управления с заступниками комиссия, которая совместно с органами себя да, начальник управления, что совместно с представителями власти городской и инициативной группой, группой предприятий коммунальной собственности найти выход из данной ситуации. По поводу э, документации и техники, которая была изъята, да, тоже э, в ближайшее время максимально быстро будет именно возвращаться та техника, которая э, остановила работу предприятия и, документация тоже самое. То сейчас я прошу ситуацию не накалять, обещаю, что все получат зарплату, Мы немножко с понедельника будут возвращаться тем. Поэтому обещаю, что будем находить в на ситуации. Начальник полиции, тот, который должен вас защищать, он у вас наоборот мы должны ее всемирно поддержать. А, даю, трой, коллега, а, все а кто нас поддержит? Кто нас поддержит? Мы взаимно друг друга. Уважаемые друзья, как мы вы услышали начальника полиции, вы услышали депутатов. Поэтому давайте мы очередной раз проверим и вы мы прекратим нашу акцию временно приостановим и инициативной группой, инициативной группу выберем, выберем Борщавку, Евгеньевича Дубкова Артема Владимировича и делегируем им полномочия по, по, по проведению переговоров между руководством управления МВД области и жителей нашего города и предприятия коммунальной собственности. Поэтому вы тоже э, выберите инициативных людей, которые вы тоже участвовали в этой, в этой компании. Понимаете, как можно вести следственные действия согласно КПК, чтобы предприятие остановилось и не было выплаты зарплат, даже если там есть какие-то факты или их нет. Самое главное, что ключевое в этом всем незаконно. Незаконно изъяли люди не могут зарплату получить. Незаконно взяли, отобрали мое имущество. Понимаете? И все это происходит по решению или желанию одного человека. Мне действительно позвонил начальник сектора, не как полковник, только что э, с области. Вот, обещает приехать. генерала говорит, нет, он будет только в понедельник, то ли сам генерал сюда собирается, то ли его пристрелит. Поэтому всех приглашаем вот на эту встречу. На эту встречу потому пока, что по, да. пока общественности нет, встреча будет в понедельник, скорее всего. Где? А мы вы уже будем в понедельник. Дирайте, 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 понедельник. В встреча вы будет в понедельник. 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 Ваша зарплата сейчас, если я правильно понял, что оборудование изъято незаконно и вследствие этого не могут это, ваша зарплата сейчас зависит от начальника полиции Дмитрий Чука. Понимаете? Который незаконно изымает это все. Потому что у меня, я сейчас, в отношении меня тоже сейчас происходят противоправные действия. Понимаете? Документально подтвержден. И Но я не могу ничего сделать. Поэтому в понедельник ждем вас всех возле администрации... Мусора. Если Петренчук это не сделает, привезти ему мусор и выставить мусор в мусорный банк. Хотите, Хотите выступить? Пожалуйста. Да. Если Петренчук не, вер... не вернёт зарплату, привезти мусор и в милиции поставить. И пусть они сами выносят этот мусор. В понедельник мы продолжим нашу, так сказать, акцию. Инициативных людей просим э, подходить в мэрию. Э, уже будет наш э, руководитель города музыка Павел Алексеевич. Я думаю, что все вопросы, которые сегодня поднимались, мы, мы решим в понедельник. Всем спасибо и спасибо за вашу гражданскую позицию. И еще одно. Никаких представителей генерала он должен быть лично. Потому что он потом скажет, да, а тут уже уволился, которую я поручал, он уже на канале. Только лично генерал Ольховский. Я хочу общаться с этим кумом. Теперь дальше. Это еще не все. Ничего не мешает вернуть документацию в компьютеры сегодня. Что мешает? Почему ждать надо понедельника? Да, Иванович, объясните, где? Да, Иван, объясните, почему надо ждать понедельника? Почему? Объясните, как рабочий день? А я была на вашем месте. Подъехал бы мусоровозом и высыпал прямо под дверью мусорни мусоровоз. Вот прыгаю через окна. Равно, Техника сейчас находится на экспертизе Запорожья. Запорожья это КТ, которое работает. Там работает гражданские люди. А Почему а а вы эти вы заблуждения? Вы они еще не закончены. Подождите, значит, будут работать в понедельник, так? Значит, в понедельник они будут работать, нечего обманывать людей. В понедельник никто не возвратит. Людям надо кушать, а не комиссия. Комиссия какая? Умовская. Есть факт совершения преступления, невыполнение решения суда. Статья 382 Уголовного кодекса. Он должен быть привлечен, за... отстранен на должности на период расследования. Да э... я вам сказал, то есть какая ситуация, когда вы не сможете. С утра уже будет возвращаться. С утра, возможно, уже и приедет это, как вам основание, космос, вы простите, понимаете. Значит, проводим, проводим, продолжаем акцию. А в понедельник решим прекращать ее или до 1-го конца. Не расходитесь, не не отыграйтесь. Но работать никто не будет, пока значит, не дадут... Значит, день. надо идти не на рабочие места, а к исполкному. все, акистов, все акистов, идете, акистов, и будем акистов, общаться с генералами, акистов, этими акистов, и прочими девчонками.